Ну вот видите, ребята, опять открыл. И опять птица. Вон еле начали уже тройка вверху. Вот белый подходит на посадку, а тройка, вон она именно показывает торец лета. Вот. Если телефон добьет, конечно, я думаю, что как бы так вот они на хвостах и лезут, аж торцуют. Именно я не знаю, как они будут, может хватит времени в телефоне, что они опустятся. Вот. Ну вот они именно показывают красоту лета. Именно то, что красиво есть. И крыло, и стандарт. Вот они, голуби. Вот один впереди, а двое это. Их никто тоже не трогал, а голубей открыл. И все вот показывается в этом. Вот пара вот стоит. Вот они, парочка. И вот один вверху. Я даже так глянул. Начали подрываться и подлетывать. Вот парочка вот уже опускается. Вот они. Пошли на посадку. Ну ветра вообще нет. Голуби вот пошли и начали. Вот голубь. Вот без ветра. Безветренная погода, вообще нет ветра. Вот она. Именно та птица, которая летит и у ветер на месте, и без ветра на месте. Ветра практически нету. Вот он. Голубь встал, и у него все как положено. Вот торцует голубь аж вот. Вон, видно в небе. Вот. Голубок начинает, вот голубочка, вот она молочная подошла, вот так подплясывает. Вот она, игрушечка такая небольшая, она маленькая, кругленькая, с игрой, с работой крыла. А голубок он выше тоже, как начал. Крыльев там нет, она на 10-й, 9-й. Голубочка этот подошла. А голубок он пляшет. Да. И начали уже подрываться. Не знаю, там память вообще карточка такая, что не сильная память в телефоне, так что получится, то получится, как вот говорят. Что у нас есть, то есть. Вот без ветра голубок, вот я же говорю. Полетали сами. Там вот есть Китай, там. Вот он. Голубь тоже не готовый к форме своей. Ну, с высоты, с такой голубь вот, аж начинает играться. Увидел дом и начинает играться. Вот это вам именно серые,